молодая, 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 молодая гвардия. Молодая гвардия, патриоты новой эры, молодая гвардия. Мы не теряем веру, за нами будущее. И это сила, молодая гвардия. Единая Россия, молодая гвардия. Патриоты новой эры, молодая гвардия. Мы не теряем веру. Помогайте, ребята, помогайте. Помогите вдвоем, помогите подняться. Если не досчитаешь, ты же поможешь. Я? Куда? Куда? Вот и подошло к концу наше мероприятие. Сегодня, 9 мая, активистами регионального отделения Российской общественной организации «Молодая гвардия Единой России» Республики Мордовия провели социальную акцию «Доступный салют». В рамках данной акции мы помогли многим людям с ограниченными возможностями посмотреть для некоторых впервые в жизни данное мероприятие, данный салют, который был на площади нашего замечательного города.